Стивен взял Харчо, а я Хачапури. Хачапури на двоих куда? Грузинский ресторан. Грузинский ресторан в Майами. Называется Кавказ. Достойный Хачапури. М -м -м. И что ты сказала? Шашлык. Oh. <laughs> Шашлык из из баранины. Притащила сюда Стивена. Нашла по карте, я шукала украинскую. Украинский ресторан, а мне только какие-то матрешки показывали. Русские. И попался на глаза. Я... Грузинский, я туда притащила. Переживала, что было вкусно. Ну, очень хорошо сделано, очень хорошо много. It's delicious. Remember, you tried to make this, yes. And you were, I liked it. You were very angry. Я когда попыталась сделать хачапури по давно, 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 Я сюда приехала в Америку. У не получилось. Я была зла. Ну что у получилось? не помню, что. Ну как-то не получилось. Это осталась мечта, покормить Стивена этим хачапури по-аджарски. Наконец-то хоть в Майами нашла. Стивен заказал хинкали и люля-кебаб. Когда хачапури принесли, я поздно сняла. Там внутри был желточек, все как полагается. Просто мы накинулись. А, не она сразу пришла, поставила и начала там разбирать вот этот желточек, туда разводить в сыре. Что я не успела снять. С кусочек споримся, короче я ай но матч лайк свою тесто вареное нет не ну может быть попробую and then drink and drink yes yeah like a Chinese soup, though. Yes, yes. взял этот хинкали разрезал. и ты что делаешь я не знаю разрезал есть бульон вытек Девочка-официантка на русском говорит. И хинкали достойные. Это лау Стивена Люля Кебаб. Уже люблю Люля Кебаб. Картошка так себе. Mm -hmm. Мясо классное. Mm -hmm. Самое перфектное это хачапури. Мой рекомендацион. Ресторан называется Кавказ. Майами Бич. Майами Бич. Новый эксперт. Ресторанный эксперт появился. Вместо того, что с богиней, то, что там они посрались, Thank <laughs> you.